В Одессе разоблачили международный канал торговли людьми. На работу в борделе Израиля и Германии находили девушек в тяжелом материальном положении. С работы предлагали хорошую зарплату, 70% от которой получали сами работодатели. Кроме того, все расходы, связанные с выездом за границу, мужчины брали на себя, при условии, что женщины их отработают. Задержали организатора, 44-летнего одессита, прямо в одесском аэропорту при попытке отправить двух украинок в Германию. Кроме того, задержанный один из сообществ мужчин. У них изъяли мобильные телефоны, банковские карты, список женщин и копии трудовых договоров. В міжнародному аеропорту міста Одеса було затримано одесита, який намагався переправити через державний кордон двох дівчат для надання сексуальних послуг в борделях Республіки Німеччина та Республіки Ізраїль. Крім цього, також було затримано громадянина, який готовий підозрюватися в скоєнні даного злочину. Наразі до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за статтею 149 частини 2 Кримінального кодексу України відносно даних громадян. Слідство триває.